другие кошки. Лани на рогожке. В уютной спаленке, на кроватке маленькой, укрывалась алым, теплым одеялом и в подушке пуховой укопала головой. Тили-тили-о, вот пришли богатые тетки, 3 племянника-сиротки, постучались под окно, чтобы их пустили в дом. Тетя, кошка, выгляни в окошко, есть хотят котята, ты не богата. Тетя, кошка, покорми немножко. У нас племянников не счесть, всем охота пить и есть. Скажи ты наши тетки, мы круглые селедки, и сам у нас без крыши, а вот как вышли мыши. А ветер душели, а хлеб там нам и съели. Скажи своих хозяйки. Пошли вы, попрошайки! С кем говорил ты, старый год, привратник мой Василий? Котята были у бабы, поесть они просили. Какой позор, была сама котенком я когда-то, из соседней дома не лазали котята. Чего одни от нас хотят без денег и плоти? Доказать, котят есть в городе приют. Нет от племянничков житья, топить их фречка надо. Добро пожаловать, друзья, я вам сердечно рада. К богатой кошке гость пришел, известный в городе козел, женой седой и строгой, козою длиннорогой. Петух явился боевой, за ним пришла соседка, и в мягкой шале пуховой пришла свинья-соседка. Козел Козлович, как дела? Я вас давно к себе ждала. Мое почтение, кошка, промокли мы немножко. Да, мы сегодня с мужем все время шли по лужам. Привет, мой Петя Петушку. Благодарю, кукареку. А вас, кума наседка, я вижу крайне редко. Вам ходить правда легко, вы очень далеко. Мы бедные наседки, какие-то наседки. Здорово, тетушка свинья, как ваша милая семья. Мы своих малюток поросят отправляем в жизнь. Пришли мы шестером, идут в чудесный дом. О нем все город говорит. Мой дом для вас всегда открыт, мой дом для вас всегда открыт. Здесь у меня столовая, вся мебель, что в углу стоит. Дубовая. Вот это стол, на нем сидят, вот это стол, за ним едят. Нет, это стол, на нем сидят, а это стул, на нем едят. Нет, это стул, на нем сидят, а это стол, за ним едят. Нет, это стол, на нем сидят, а это стул, его едят. Нет, вы ошибаетесь, друзья, совсем не то сказала я. Вот это стул, на нем сидят, вот это стул, за ним едят. Зачем вам стулья наши есть, на них поможете присесть?
Сказать по правде, мы с козлом есть не привыкли за столом. Мы любим на свободе, в обедать в огороде. Вот потому о вас идет весьма дурная слава. Почтенная хозяйка, ты мне спой-ка и сыграй-ка. Пускай столой поет петух, говорится не дом, у него прыткал слух, а голос бесподобный. Мяу, мяу, ночь спустилась, блещет первая звезда. Ах, куда ты ударилась, кукареку, куда? Не вспыхнула зорница, над рекой туман поплыл, только время расходиться, да расстаться нету сил. Бесподобно, браво, браво, спели вы на славу, спойте что-нибудь опять. Нет, давайте танцевать. Василий кот завесил ноги, стало темно, 200 рыбных свечей, жаски для нас столовой, да разведи огонь в печи. Пожалуйте, готово. Давайте сказку сочиним, начнет козел, за ней петух, потом коза, за ней свинья, а после курицы и я. Ну начинайте, друзья. Давным-давно жил-был козел, клевал пшено, капусту ел. И как-то раз нитку несла, вот он мышей ловить пошел. Козел, петух, а не козел. Нет, коза. Как я курица. Нет, это кошка, кошка. Друзья, постойте-ка немножко, уже темно, нам пора в путь. Хозяйке надо отдохнуть. Я прошу вас в среду позавать к обеду. А мы попросим вас прийти во вторник вечером в 6. Прощайте, до свидания. Спасибо за компанию. Я и Василий, старый кот. Гостей проводим до ворот. Хозяйка России, усталый старый кот, через поле проводили, соседи до ворот, словечко за словечко.